Ось і розкрився е, потенціал атакуючий Київського Динамо, чи можна це говорити? Ем, да, в кожній грі стараємося атакувати, забивати, ну, видите, сьогодні забили три м'яча, але ще, як мінімум, стільки ж не забили. Тому можна краще. Тренер, пост, чому раніше не бачили такого Динамо? Що случилось, що произошло? Київ, це головний тренер Сєнапє. Ну, слушайте, вы сейчас уже поете деферамбы, а после первых двух игр я как не зашел, не зайду в интернет, все писали, все журналисты, все там критики, аналитики, ужас, игры никакой, ничего не видно. Тут, тут прошло всего лишь две игры, обыграли шахтеры, Бойс и, и все, и уже где, такой игры никогда не было. Поэтому всему, всему свое время работаем отдаем все силы ради победы. Что, если без то почему -то, второй тайм то есть забивать. Ну, ну я, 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 я я с вами не согласен. Провальный это когда просто стоишь и отбиваешься возле, возле своих ворот. у нас было достаточно моментов, которые нужно реализовывать, я считаю. Ну и, конечно же уже последние минуты, да, где-то наверное не хватило какой-то концентрации и пропустили, пропустили мяч которые не, не должны были. Андрій, чи можна сказати, що особливістю нової тактичної схеми є створення робота в двійках, яка була сьогодні досить ефективно? Достатньо згадати і голи, які забивалися. Робота в двійках, в четвірках, коли ви на кожному шматку поля намагаєтесь от переміщуватись таким геометричним способом? Ні, зараз просто немножко поміняли. Ну не трохи, а в плані в плані м'яча ми стали менше контролювати м'яч, да швидше доставлять, доставлять этот, э, м'яч. на чужую половину. В принципе, вот, вот что поменялось. Ну, добре, так как вы сегодня с Букани гол забивали, власне, когда ты сделал такой пас, а он пяточку. Получилось, конечно, получилось хорошо, но это, я считаю, работа крайнего нападающего, да, доставить мяч в штрафную, а нападающий уже должен решать такие моменты, в принципе, все, все получилось. Андрей, сегодня ваши молодые голы, и я не ошибаюсь, две были передачи, а своей игрой остались довольны? Одна голіва, одна галева у Максима Коваля, Так що ви, ви не забирайте ото набідеться. Да, я я доволен грою в цілом команди, но, тобто, це всього лиш, е, всього перший тайм ми зіграли, да, і ще ще предстоїть найважча на виїзді. Андрій був важкий перший тайм, не могли ніяк люби перемогу Boys, а от у другому картина гри явно покращилась і були моменти, і шоу сказав Кострикович Корери. Мы сейчас Один говорит э, плохой второй тайм, другой наоборот хороший. Да ничего, мы, мы старались играть хорошо как в первом тайме, как, так и во втором, да, но понятное дело, что когда ты ведешь в счете 2-0, то старайся уже играть где-то по счету, и поэтому во втором тайме отдали где-то преимущество и играли на контратаках. Мы все понимаем, и тренерский штаб, и президент, и ребята, что это всего лишь половина. А еще нужно ехать на выезд и, и играть, играть там, не стоять, не отбиваться, играть в футбол и добиваться положительного результата для нас.